Боня, хрю-хрю-хрю. Хрю-хрю-хрю, мухрю-хрю. Боня, папу пропусти, он тебе и вкусняшки привез. Опа. Ай. Ай, Бонь. Ага. Она вон, она раз и вся на дно. Давай, давай, ребят. Жужа, Илюша, быстрей. Спускаемся. Давай, давай, давай. Ага, ага, вот она одна. Но, говорит, я ждать не... Уплыла. Уплыла. Ой-ой-ой. Риба-риба-риба. Нос. Нос воду не любит. Гляньте, гребет лапой, разгребает. Так, говорит, быстро. Рыбу мне, говорит, сюда. Боня, что ты психуешь? Андрюшку зовите. Андрюшка. А, Жужа, он не стала никого звать, моя кошечка. Нос, не отбирай, нельзя так делать. А, упустила. Я думала, достала, ушла с ней вместе. Бонь, не психуй. Нос нельзя отнимать. Ага, Жорик идет. Жорик у нас парень хороший. Бонечка, Бонечка. Нос, не надо так, пожалуйста. Ну, не нервируй их. Все, все, моя девочка, моя солнышко. Ай, Жорик, молодец. Так, говорит. Все, у нас закрытие сезона. Закрытие сезона. Отмечаем, как положено, скажи. Вон оно. Он на него носкази. Так, Жорик, давай. Девчоночки мои. Ну не психуйте, мои кошечки маленькие мои. Тихо, Жуженьку чуть. Нос, отойди, пожалуйста, от Жужи. Она тебя не любит, носечка мой. Зайчик мой. Так, Бонька пошла другим путем. Жорик, рыбу хочется. Андрюшку скорее зовем. Илюха, хватит молиться. Рыбка с неба не упадет. Бонь, все-все, не пыхти, моя пыхчунья. Нос, ну хватит ругаться с ними. Почему они должны тебе добывать рыбу? Потому что ты у нас особенный. Потому что ты особенный, скажи, да. Жорик, поймал? Нет, не поймал? Не поймал. Давай, давай, давай. Ребята, скорее идите сюда. Илюнтий, зайчунтий. Илюха, хватит молиться. Давай, давай, Бади, иди сюда скорее, тут рыба. Бади, он вышел. Опа! Жорик поймал и убежал. С рыбой нос за ним погнался. Носик, не досталось. Да моя ты зайка. Сейчас мама тебя поймает. Сейчас, подожди. Вот мама теперь охотится тебе на рыбу должна, да? Ох, девки злые. Злые девки. Жужука. Все, она на низ залегла, эта рыбеха. Ага. Хитрая какая рыбеха. Гляньте, Боня одной одну съела, короче, и все. И успокоилась на этом. Сейчас остальные ребята подтянутся. Надо пруд свой заводить. Перепелок завели для енотов, куриц завели. Опа, носик, иди сюда. Нос, носатик. Носик, носик, носик. Носик. Че, мальчишки? Смотри, что есть. А? Смотри, что есть. Ага. Зайка, смотри, что есть. Опа, зая. Да-да-да, пошли. Пойдем, пойдем, пойдем. Есть рыба, рыба, рыба. Ага, дай, дай рыбу, дай. Дай рыбу, мама, дай. Дай, дай, дай. Нет, зайчик мой толстый. Пошли. Вот так надо раз и рыбу поймать. Давай, Илюха, я тебе говорю, она с неба не упадет. У Жорика, нос отнял у Жорика рыбу, Жорик бежит себе еще добыть. Вот нос хитрожопый. Ох, и хитрожопый. Боня, ты тоже поймала рыбку, ты умничка. Жорик, Жорик, лови, лови. Это мои рыбачучки. Рыбачучки мои. Вот он, Степашка идет. Ой, ну а сегодня прям осень, дождь так собирается, собирается. Начала листва прям активно сыпаться. Опа, Жорик, молодец. Бонька. Ой, Степка, гляньте, в воду полез. Ой, Степан. Зай, глянь, Степан прям плывет почти.
Степочка. Маску дать подводную. Ой, ой, она раз между лапок. Давай, давай, Степка, лови, лови. Лови, лови. А то ж есть у нас умные, пишут, что у вас надо в лес выпустить. Тихо, тихо, захлебнешься, господи. Нет, не надо. Не ищем легких путей. Цыгане идут, смотри, Бадюн идет. Тихон идет. Степочка, мне тебя жалко, намок. Сейчас Андрюха придет, Андрюха всем рыбы наловит, смотри. Жорик, опа. Жорик, молодец. Жужу, Жужу пришла, говорит, мать, поймай мне рыбу, говорит. Опа, Степа поймал. Степан, все, молодец. Ай, молодец. Ах ты мой красавчик. Глянь, вымок весь. Но цели своей добился. Бери, бери рыбеху, вкусные караси. Мы сейчас и себе карасиков нажарим. Потерял. Зубами, Степочка. Скажи, вы мне зубик удалили один. Красавчик, красавчик. Вон твой дружбан Бадюн идет. Смотрите, Бадюн огромнейший енот у нас. И когда его бросили, он был маленьким. Ну, таким, как Егорка сейчас, короче. Вот такой был Бадя. Было это уже 4 года назад. Жужу. О, кто-то. Может, мы вам свою рыбу принесем? Вы ее почистите нам хотя бы. И кишки выпарите. Так. Сейчас это. Гринписовцы набегут. Ох, у Бади, гляньте, усы как. Бадюш. Бадюша, да, ты шикарен. Ты шикарен, мой енотик. Да. Ах, Степка своей рыбой занимается. Вкусненькая. Давай, Бадюн, лови. Бади, что задумался? Сышь стоишь? Он сыт стоит, глянь. Такой. Смотри, рыба сама к тебе пришла. Лови. Да? Опа. Не понял, не понял такой, слышь. Она прям проплыла и лапки коснулась. Вон она, Бадя. Опа. Давай, давай, давай. Степка, глянь. Слышь, в азарт вошел. Скажи, нос нафиг. Да, Жорик, проходи, не топчись по мне. Вот, а, пошел ту, слышь, новую не поймал, пошел свою туда и дать. Илюха, ну вот ништяк, самый схуднешь, глянь. Лежит он, сало с полки свисает. Жорик уже не первую ловит. Цыгане, где остальные? Стеченько спят. Ой, красота, красота. Ох, завтра уборки будет после рыбы. Боже мой. Но зато вам кайф. Самое главное, чтобы вам всем хорошо было. Вон они плавают, остальные. А? Мы сегодня не будем видео выкладывать. Чтоб сюрприз был. Бадюха, давай. Опа, опа, Бади пошел. Смотрите, Бади такой темный, прям почти коричневый. Давай, Бадюш. Хочешь, я ее отсюда пугну, Бади? Вон, Бади, к тебе пошел. Слезть не может, пускай слазит сам. Я его вчера снимала. Моя кошечка, Бади. Вкусненько, да, Бадюш? Правильно, надо натуральной пищей питаться. Опа, тигане, ага. И, кстати, что им нравится? Им нравится потроха, глаза, жабры. Вот такое они кушают, в первую очередь. Но если голодные, начинают есть всю рыбу. Вот Бади тоже сидит, ее ковыряет. Ой, Жорик, Жорик, Жорик поплыл. Давай, Жорик, она вот тут вся в уголку спряталась. Да, вся тут спряталась. Вон она, Жорик, лови. Да блин, говорит, вымок и ничего не поймал. Мать обманула, скажи. Обманула. Ух ты, вид сзади у вас очень красивый.